Его не видел. О, вот оно. Ух ты. Ой, умничка какая, ты хороший, какой красивый. Рыба пеленгасиха. Все, капец рыбы. О, вон она, рыбка. Вот она, вот она. Вот. Никак рыбе не уйти. О! Ай, о! Рыбу жалко. Дельфинчик, пощади ее. Пошел, пошел, пошел. Вот так. Вот так. Но молодой такой, небольшой, да? О, стая пеленгасиков. Сейчас кого-нибудь схватит. Молодец. Ух ты, ух ты. Ух ты. Мажешь все. Сейчас рыба на берег прям выпрыгнет. Обалдеть. Мы так в одном году словили. Да? Вот так рыбу, да? Да, успели просто. Обалдеть. Мордочкой. Наверное, схватил. Не сумел. Опять пошел, пошел, пошел. На разгон. Ля, быстрый какой. Опа! Круг наворачивает. Где-то стайку заприметил, пригнал их. Ой, а рыба метится. Или они как будто его дразнят, да? Быстрый, ага. Ух ты. Вот симпатюля, две штучки. Оп, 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 пошел, пошел. Ну, помаши нам хвостиком. Ух ты, ух ты, ух ты, молодец какой. Обалдеть. Вить, иди поближе, он будет долго гонять ее. Ух, пух. Звуки такие издает. Пух. Классно. И море ж какое чудесное. Вон рыба ближе, ближе.
Пошел. Ух, красавица. Ух. Вот она, рыбка, пеленгазик. А, так он просто играет с ней. Он ее уже давно схватил, глянь. Давай я буду это, а вдруг ты рыбу Так, бьешь об это. успеешь. Опа, опа, опа. Играет. Голодный был бы, уже давно бы ее. Вот так, глянь. Хвостом. Слушай, зверек, ты чудесный. Ой, красавец. Одна, да? Он от ее отогнал от стаи. Ага, он, может быть, так и делает. Чтобы одну, раз ее. Тогда. Уже бы схватил бы. Ты знаешь, мне кажется, он играет. А я просто. вчера тоже он долго ловил очень. Да? Оба! Смотри, ты смотри. Вот сюда. Ага. А что она в глубину? Она не успеет, наверное, да? А он ее там словит сразу. Да, понятно. А тут он ее, получается, на берег. Да. И всё. Оба. Все, да? Не, вот она, вот она, вот она. Давай, давай, сейчас. О, смотри, смотри, пошла как быстро. Ну, дорогунчик, давай. Вот так. Ой, красивый какой. Почти. Ай, давай, хватай. Еще давай, хватай. Он еще обидится, слышишь? Ну, почти. Ну, еще чуть-чуть. Мордочка такая. Ой, какой ты красивый. А? Вот так. Стой его. Опа, опа, опа. Ну, еще, давай. Уже и рыба заморилась. Ты Все. уже обоим надоело. Да, не говори. Вот так. Фу. Представляешь, фу. Скажешь, а сколько можно, да. Я устал. Вот так. Вот так. Так. Обалдеть. Ну, вот так. Кружит, кружит, кружит. Все, пошла рыбка. И она, главное, туда-сюда, слышишь? Это на что устраивать? На камеру? Да это вообще. Вот, пожалуйста, нет у них мозгов. Посмотри, как позирует тут. Улыбается и хвостом машет. И все, что хочешь, делает. Да. Ой, фу. Ну. Смотри, какая рыбка. Я знаю. Красотка, да? Да. Так одну, их была стайка такая. Одну отогнал. Он к нам загнал. Да? Да. И что, и в сеть? Нет. Нет. Пеленгасик. Ага. Блин, какая она красивая. А он какой Ну симпатичненький. я про, вообще про дельфина. Ага, ой. Интересно, девочка это или мужичок? Да не, пап. Не. Ой, фу. Фу, главное. Дельфину пускай поест. Ну, уже устал, слышишь? Ой, ой, какой мордочка какая. Вот так, ну. Оба, оба, пошел. Оба. Нет, не получается. Хватай, Антон. Что? Прыгай на рыбу. Он уже прыгал. Оп, оп, оп. Ну, смотри, смотри. Ика заходит, заходит.
Сейчас дельфин обидится, Паша. Кстати, да. Оставьте рыбку, девчонки. Ну, Привет. Я первый раз такое вижу. да вообще, ой, чуть-чуть, елки-палки. Но она ж тоже быстрая. Пап, убери его. Ты все равно не попадешь. Да, нет. Сейчас мы папу как ловца. Обалдеть. Вот это да. Да не попадешь только в нее. Сейчас не поймаю. Адрес потом какой-нибудь вам, ваш электронный, что-нибудь придумаем. Да, щас оставим. Да, да. Очень надо. Да, пап, конечно. Меткий стрелок, Паша. Пошла рыбочка. Пошел дельфинчик. Пошел, быстро, глянь. Рыбка, ты попал. И рыбка. Давай, брат, лови. Интересно, кто вот быстрее устанет, да? Мы, походу. Может быть. Так главное, они идут же дальше куда-то, а тут крутятся, где и мы. Рыбка в обратную сторону. Бедная уже не знает, куда есть. Ой, красавчик какой. Ой. Сейчас посмотришь по поведению дельфина. Опа, а где ж рыба? Не видно. Паша, рыба уже за вами там. Опа! Поймал! Не, Ох, елки-палки. Вон она, ага, рыбёха пошла. надо якби якось Вова, дай футболка не отрив. На, футболку надо? Хай не отрив. Шорты, штаны, кепку. Весь гардероб. Оба. Ау, мимо! Ну все. Обидели. 3 охотника, слышишь? О, пошел. Оба! Вот что тут. А, прям возле ноги. Только ну не беги, ты тут испугаешься. Ну. Я не бачу, на подвесонка не бачу. Хай заганяє. Війна. Война. Пошел. Все, что-то с большой скоростью попер. О, все, наверное. Ну, пока.